Пользователи социальных сетей делятся кадрами и тревожными сообщениями. На территории Сухумского дендропарка, который по праву называют зеленым бриллиантом республики, начались строительные работы. По мнению авторов публикации, уникальная зона находится под угрозой и парк может пострадать. Ситуацию прокомментировал председатель Государственного комитета по экологии Савелий Читанава. Относительно того, что территория дендропарка можно посягнуть и так далее, это должно быть абсолютно исключено для наших граждан. Я обращаюсь и говорю. Почему? Потому что, во-первых, закон об особо охраняемых природных территориях не позволяет отчуждение квадратного метра земли с территории дендропарка. И все разговоры, которые ходят вокруг того, что здесь будут строиться там, дома там, и прочее, это не более того, что это неправильно. Поскольку ни один руководитель сегодня не может дать разрешающие документы на такого характера проведения работ. Сухумский дендропарк – один из крупнейших парков в Европе как по коллекции растений, так и по площади. Здесь насчитывается до 900 видов растений. Основатель парка Николай Смитской, выкупив близлежащие к Сухуму земли, постепенно начал высаживать редкие экзотические растения. Благодаря его усилиям парк приобрел современный облик и сохранил свое уникальное значение до наших дней. В свое время здесь работал и Николай Вавилов. Сухумский дендропарк был единственным местом, где были аллеи слоновых пальм, аллея пальм в Вашингтоне. Ну, это крупномерные деревья, очень впечатляющие, на вид зрелище великолепное. Но всего этого сегодня есть, но они немного в запустении. Конечно, по уходу хотелось бы более активно, но и на то есть свои причины. Финансирование, к сожалению, здесь ведется по осадочному принципу, и потому это с одной стороны, а с другой стороны, как до войны в советское время функционировал отдел дендрологии, который, к сожалению, нынче отсутствует из-за отсутствия специалистов. Здесь ведут изыскательские работы сотрудники ботанического института. Но не имея отдел дендрологии, не имея отдел защиты растений, конечно, далее будет еще сложнее обслуживать этот парк. Надеюсь, что все-таки в конце концов выправится финансовое положение и финансирование будет не по осадочному принципу, тогда и работы возобновятся в должной мере. Во владении дендропарка находились оранжерейные комплексы, где в виде питомника выращивались коллекционные растения, необходимые для подсева вместо тех, что выпадали из коллекционного фонда. Когда Смитской выкупил земли и начал активно засаживать их растениями, ему потребовались рабочие, способные ухаживать за насаждениями. Для них были построены небольшие домики внутри дендропарка, а с рабочими заключались договоры. Со временем эти дома переходили к их детям, которые также продолжали трудиться в дендропарке. Постепенно эта традиция укрепилась, отметил Савелий Читанава. Вот когда мы проводили здесь работы по определению границ дендропарка, мы вот эти вот хозяйственные постройки для жителей, обслуживающих дендропарк, были выделены и выведены из состава дендропарка. С учетом выделенных вот этих вот земель под постройкой для частных лиц, сегодня составляет площадь дендропарка 64 гектара. Перед тем, как начать, мы, опираясь на существующие документы, площадь составляла 53 гектара. 52 с лишним, ну, около 53 гектаров. Но проведя работы, и вот эти вот предгорные склоны, характер растительности, тут видно, что это не естественная растительность, а посадки, очевидно, посадки времен Николая Николаевича Смитского. И потому мы эти земли тоже присоединили теперь к дендропарку, и, соответственно, площадь ее увеличилась до 64 гектаров.
Сухумский дендропарк расположен в восточной части столицы вдоль Кадорского шоссе. На территории в 64 гектара собрана пестрая растительность. Коллекции растений со всего мира, из Южной и Северной Америки, Австралии, Африки. Все они собраны в одном месте, что придает парку особую ценность и уникальность. Этим действительно стоит гордиться, считает Савелий Читанава. Дендропарк – это достояние республики и всего народа. Шазина Ханагуа, Раму Камки, Алексей Гухава, Абхазское телевидение.